Ой, уборку в номер, пора. О, ну давай. Ням, ням, ням. Ну почему же так? А что это за выход был? Не пойму как-то. Что это за выход? Скажи мне, Кэнь. Ну ты... Ай, сейчас возьму. Ай, ну это круто. Ай, больно. Как шиплет. Ай. Ням, ням. Ну почему же? Может, цифровой цирк будет крутым, а все мультики про... Ну, самое страшное... Ой, ням, ням. Ну как это? Ну бери. А ну, выход нигде. Его нету. И ты, подруга моя, а что ты хотел сказать? Да вообще, что-то происходит. Ну,